город герой, Одесса мирный город. Но то, что происходит сейчас в Киеве, это гражданская война. И сегодня мы объявляем ультиматум Одесскому Евромайдану. Мы вас предупреждаем. У вас есть 24 часа. Если вы и дальше будете собираться, то мы уже не контролируем людей. И вас предупреждаем, что будут происходить такие же события, как и в Киеве.

Вот я, ничего. Я, я, ничего. я просто я читал, в в что, что они не Они помогают создать несправедливость. Они помогают создать несправедливость. Они помогают создать Они помогают создать несправедливость. Они помогают создать несправедливость. Они Они Деситы не рабы, а не рабы, а не рабы. Дорогие друзья, я вот, знаете, сейчас очень много таких вот, особенно в Одессе идет разговор о том, что вместо одной банды придет другая. Поэтому почему вы боретесь? А, и за кого вы боретесь? Так вот я хочу сказать, что сегодня то время, когда мы боремся не, не за кого-то, а за самих себя. Потому что сегодня идет борьба реально между добром и злом. Вот если вы в своей душе можете найти оправдание тем людям, которые убивают невинных детей, которые убивают невинных людей, которые убивают граждан, вот если в вашей душе есть оправдание вот этим действиям, значит вы на стороне слабых. Больше нет никаких вариантов.